Очевидно, що не ставив так само Путін завдання перед своїми військовими керівниками втратити військові бази російські в Сирії, але так сталося, і отут дуже багато знову ж таки міркувань аналітиків. А чи може це негативно вплинути на зараз тиск російських військ на території України? Ну, я бы, я почему вот военную, так сказать, сводку 24 -го года не включил в практически крах российской армии, геополитики российской в Сирии, почему? Потому что ни в одном, ни в другом случае именно на военные действия эта ситуация, она не на военные действия, имеется в виду, на нашем фронте, она не повлияет. Это чисто с военной точки зрения. А вот геополитически, конечно, это серьезнейший удар по российской, во-первых, по российской армии, по, по российской самоидентификации, по российскому эго военному, как минимум. Это, это довольно-таки так, практически пощечина с ноги по морде лица Путина, как минимум, и вообще по всему военно-политическому руководству России. Но по Сирии пока еще рано давать полные оценки, почему надо посмотреть, к чему приведет эта ситуация. Потому что там, ну, как минимум полдесятка сил, которые участвуют в выдавливании россиян, или участвовали, по крайней мере, до сих пор базы и одна, и другая российские не уничтожены полностью, потому они будут пытаться их как-то удержать. Но то, что, допустим, военные силы уже точно используются в большом объеме, сирийские, ну, российские, которые были в Сирии, на нашем поле боя не будут, это уже понятно. Сейчас это уже можно говорить, что даже если часть какая-то изойдет, мы ее просто не заметим. Потому что большая часть российских сил сейчас перебрасывается из Тартуса, их мимо, в основном в Ливию. То есть они, в принципе, пытаться будут остаться в Средиземном море какими-то механизмами, потом это будет нивелироваться их потеря Тартуса или их мимима, пока еще не непонятно, потеряют или нет. Я думаю, как раз вот эту ситуацию мы уже в следующем году проговорим. Геополитическая потеря, конечно, для россиян очень тяжелая своего статуса в Сирии. Роман Григорович, пропоную еще обговорить обстановку, яка складывается в наших пивденных регионах, потому что российские штурмовые группы сбоку боку Олешків намагалися прорваться до Антонівського мосту. Те, що Активізувалися російські ДРГ у Херсонській області, підтверджує і Херсонська обласна військова адміністрація. Телеграм-канал Ніколаївський Ванюк пише, що такі дії ворога для бійців сил оборони несподіванкою не стали. Ну і нагадаємо так само нашим глядачам, що мабуть чи не найбільший артилерійський обстріл житлових кварталів Херсону російська армія ось здійснила. Чи не є эти дії подготовку до чего-то серьезнейшего? Сейчас в Херсонской области сбоку врага. Ну понятно, что не стали мы с вами месяц говорили о 300 лодках, которые россияне там где-то скапливают на Кингурской косе на левом берегу для того, чтобы попытаться как-то связать наши войска на правом берегу. Это была понятно задача россиян. То есть на правом берегу создать давление, неважно, они могут, допустим, захватить какой-то плацдарм, какие-то ДРГ, выйти на правый берег, мы их уничтожим. У них основная задача примерно такая же, как у нас по Курскому направлению, связывающая операции. То есть сковать боями большую часть войск, которые есть сейчас в Украине, и те части, которые ну, декларируются, по крайней мере, нашим военно-политическим руководством, как подготавливаемые каким-то действием, ну, по крайней мере, введенные в оперативный резерв, там, до десятка бригад, они сейчас накапливают вооружение, естественно, россиян задача связать их боями и лучше подальше до основных направлений. Понятно, что херсонское направление для россиян в ближайшие несколько лет основным точно не будет правый берег нереально закрепиться, нереально тем более двигаться дальше, то есть на Николаев, на Одессу или там на Приднестровье через Вознесенск. Тут, я думаю, этого, это, это ни вопроса вопросов не вызывает. А вот под задачу связать вот эти оперативные резервы или хотя бы их обозначить местоположение, потому что россияне их потеряли просто не знают, где они, где они находятся, где они развернуты и где мы можем ударить в ближайшее время, если будет принято такое решение, допустим, нанести еще один удар уровня, допустим, как тот то же Потому это так называемая разведка будет масштабная, но все равно это разведка будет. То есть пытаются россияне растянуть фронт, уменьшив плотность войск и уменьшив наши оперативные резервы. И это будет они делать в ближайшее время. Ну, я думаю, як мінімум, ще місяця полтора, а то і всю зиму. Романа Григоровичу про наших західних партнерів Reuters з посиланням на джерела пише про те, що адміністрація Байдена найближчими днями оголосить про надання Україні останні. Гупа допомоги йдеться про допомогу у розмірі 1,2 і доларів. Один зі співрозмовників Reuters зазначив, що до пакету відуть перехоплювачі ППО і артилерійські снаряди. Ну і великобританія готує військову допомогу на 286 мільйонів доларів. І так само думає над відправленням військ до України. Це теж повідомляє Reuters. Як прокоментуєте цю допомогу? Ну, больше миллиарда долларов расходники, которые будут передаваться нашими партнерами, американскими партнерами, но ну, это имеется в виду последние в этом году, ну, вот тут осталось до Нового года, пусть декада, то есть вот как раз этот больше миллиарда долларов в виде расходников будет поставлено нашим войскам, до конца этого года, а еще следующий год будет работать тот пакет в 60 миллиардов долларов, который был проплачен и сейчас в производстве в основном американским фирмам, он будет поставляться в течение следующего 2025 года, в течение практически всего года. Потому последний именно в этом году, который сейчас обозначается. Ну и параллельно, конечно, идет поддержка наших усилий по противодействию российской агрессии нашими партнер... партнерами европейскими. Там несколько стран уже обозначило свое участие, начиная от Германии, заканчивая Норвегией. И непосредственными поставками систем ПВО и расходников к ним, и финансовым участием в разного, разного уровня мероприятий. То есть здесь надо сказать большое спасибо нашим партнерам. Под конец года они пытаются закрыть все те обещанные э, кейсы, э, на которые мы рассчитываем получить и в этом году, так это точно. Ну и следующий год никто не останавливает, то есть э, в режиме, который сейчас уже нараб наработан, э, его никто тормозить не будет, можно сказать, что январь пройдет примерно в таких же цифрах, как прошел декабрь. Роман что означает Зупинка после ударов дронов Новошахтинского заводу по переработке нафтопродуктов. Российского Новошахтинского завода. Мы с вами полгода последнее говорим о том, что удары, которые были нанесены, вот несколько месяцев были, наносились по нефтебазам, но они не давали того эффекта, как удар по одному НПЗ, который останавливается, и эти нефтебазы просто остаются без топлива. А нефтебазы это расходник по большому счету. Ну их, если э, заводов там с десяток, полтора э, таких основных, которые питают российскую армию э, в, в районе таких трансграничных, если можно говорить, то нефтебаз очень много, а емкостей вообще тысячи. Потому бить по емкостям ну, нет никакого смысла. Да, хорошо горит, а россиянам есть где погреться на шару, но реально не останавливается поток дизеля бензина или авиационного керосина потому оптимально это как раз бить по НПЗ вот последний удар это так четко это показывает остановка полная остановка завода потому что одну установку подготовки нефти, там их две было таких установки, одну установку мы раньше еще весной повредили, сейчас была повреждена вторая установка подготовки нефти, значит завод будет стоять несколько недель, минимум, а то и месяц, все зависит от серьезности повреждений, но я думаю повторных ударов не избежать по этому заводу. А это основной завод, он больше 5 миллионов тонн по году перерабатывал в нефти, часть э, переработанного углеводородного топлива шла на потребности российской армии. Они, э, а бензин, дизель, авиационный керосин, ну, топливо – это кровь армии. Без, без основной части, без крови армия засыхает. Поэтому есть надежда на то, что удар по этому заводу даст э, возможность нашим войскам, особенно по Восточному фронту, э, чуть передохнуть. Потому что российская наступательная э, Операції однозначно сейчас Роман Григорович, Ще одна актуальна тема 20 грудня. Це наймасштабніша кібератака на державні реєстри України за останній час. Російська група хакерів HackNet Team взяла. На себе відповідальність за цю атаку і заявила, що викачано понад мільярд рядків інформації і видалено інформацію з серверів. Віцепрем'єрка Ольга Стефанішина переконує, що всі дані збережені, можуть бути відновлені. Ну і за різними оцінками, це відновлення повністю триватиме від кількох тижнів до місяця. Які безпекові ризики несе в собі ця вся історія? На вашу думку. Ну, чтобы квалифицированно, профессионально, допустим, анализировать вот такого рода атаки, это надо быть узким специалистом именно в киберплоскости. Я таким не являюсь, я больше военный специалист, потому я скажу, что с точки зрения военного опасно, какая опасность с точки зрения военных и применение этих данных, которые, где россияне могут использовать. Если российские хакеры или неважно, то есть российская военщина получит, допустим, доступ к адресам военнослужащих, а еще не дай бог руководства, то по этим адресам пойдут сначала шахеды, а потом крылатые ракеты, а потом и баллистические. Вот это такая самая основная проблема, которая может, то есть, которая может привести. Потеря данных. Вопрос, вот опять же, вопрос какой, потеряли мы эти данные, добрались российские хакеры или российская военщина до этих данных, точных адресов наших военнослужащих или нет. Здесь уже вопросы должны быть вот именно к узким специалистам, но ну, коим я не являюсь. Романе Григоровичу, щиро дякую вам за цю розмову і за те, що знайшли час та можливість долучитися до обговорення актуальних тем 20 грудня. Бережіть себе і як завжди до зустрічі у найближчій свидання.